вот этот вот зеленый, блядь. Он поворачивал, а это не ехал. Троллейбус, только он не умеет летать. Тоби-Ван научил, как правильно нужно крыльями махать. Он не спит и не ест, смотрит на небо за облака, где красиво и гордо пролетел самолет, как птица. Но троллейбус не умеет летать. Троллейбус всегда был гоним за свой независимый нрав. Оставаясь один, он вкушал запахи сочных трав. Его крылья росли, с каждым днем становясь все сильней. И при мысли о небе ему становилось теплее. Но троллейбус не умеет летать. Троллейбус не умеет летать. Но вот однажды случилось прекрасное из всех чудес. Самолет поломался и был вынужден срочно сесть на то поле, где каждое утро троллейбус мечтал. И о тайне полета ему самолет рассказал. Посмотрите на небо в прекрасный безоблачный день, если только, конечно, вам это сделать не лень. Самолеты, троллейбус летят высоко-высоко. Если